Было сделано 45 километров линии, 18 населенных пунктов по Жахневому району. Неплохо у нас получилось по Очакову, 44 километра в 19 населенных пунктах. В Николаевском районе мы смогли 45 километров линии построить 12 населенных пунктов. Веселина, Арбузинка, Вознесенск, Врадиевка чуть ниже, чуть меньше километров в линии, но в то же время тоже диалог получался. За э, истекшие два квартала мы отработали три сельских совета, восстановлено практически 4 километра линии уличного освещения, установлено 40 светоточек. Но мы на этом не останавливаемся и на третий квартал мы планируем работу еще с четырьмя сельскими советами, восстановить практически э, 11 километров линии уличного освещения. 10 э, сельских советов это такие сельские советы, как Прибужановский сельский совет, Естребиновский сельский совет, значит, э, Щербановский, Вознесенский, И, значит, по всем этим 10 сельским советам, э, значит, э, мы Збираємося встановити 20 кілометрів вуличного освіщення. І, звісно, 241 фонарь буде встановлені до кінця 2013 року. На наступний рік ми все-таки роботу по встановленню вуличного освітлення ставимо першим рядком. І Плануємо ми на той рік майже 1 мільйон 600 коштів і, держав... і бюджетних, і позабюджетних все-таки для роботи по установки вуличного освітлення.